Сейчас я скажу вещь, которая звучит как парадокс, но именно она объясняет все, что происходит с этим актером сегодня. Иногда самая большая удача в жизни человека превращается в его же ловушку. И чем громче была эта удача, тем крепче захлопывается дверь. Именно это случилось с Керемом Бюрсином, подумайте сами. Миллионы женщин по всему миру узнали его лицо. Его взгляд обсуждали в десятках стран. Его пару разбирали по секундам. Его реплики цитировали. Его сцены пересматривали снова и снова. Казалось бы, вот она, вершина, о которой мечтает любой актер. А теперь внимание, вот в чем вся соль. Эта самая любовь – это оглушительная популярность и стала для него тем грузом, который он до сих пор пытается с себя снять. Звучит странно. Сейчас объясню, и вы все поймете. Дело в том, что после одной роли Керем перестал быть просто Керемом. Для огромного числа зрителей он навсегда стал Серканом Болатом, тем самым холодным, гордым, упрямым архитектором из сериала «Постучись в мою дверь», тем мужчиной, у которого снаружи броня, а внутри рана, которую так хочется разгадать. И вот тут начинается самое интересное, потому что когда актер играет роль настолько убедительно, происходит редкая вещь. Персонаж становится сильнее самого актера. Вы можете не помнить, в какой серии что случилось, можете забыть половину сюжетных поворотов. Но образ Серкана Болата, его костюм, его молчание, его взгляд остается в памяти, как будто вы знали этого человека лично. И вот зрители, полюбив его так сильно, начали ждать от Керема невозможного. Не нового сериала, не новой роли. Они стали ждать повторения того самого чувства. А чувство, дорогие мои, не включается по заказу. Это не кнопка на пульте. Можно быть красивым, можно быть знаменитым, можно иметь миллионы поклонников и сниматься в новых проектах. Но повторить магию – совсем другая история. И когда она однажды громыхнула так, как у Керема, каждый следующий его шаг превращается в экзамен. Зрители будто молча спрашивают: «А ну-ка, заставь нас снова так переживать. Сможешь?» Вот эту тихую, но беспощадную проверку он проходит до сих пор. И знаете, что я вам скажу? Я не люблю, когда актеров вот так торопятся похоронить. Сегодня в комментариях легко написать: «Раньше было лучше, он уже не тот, после Серкана все не то». Это слишком просто. И, как правило, несправедливо. Потому что в этой истории все гораздо тоньше, чем кажется на первый взгляд. И сегодня я хочу разобрать ее с вами спокойно, без шума, но честно, так как мы любим. И вот что вас ждет дальше. Сейчас я расскажу вам то, о чем многие даже не догадываются, откуда вообще взялся этот человек. Потому что, поверьте, путь Керема к славе совсем не такой, каким вы могли его себе представить. Этот парень вырос вообще не там, где вы думаете. Потом мы разберем, как именно делался феномен Серкана Болата, почему миллионы женщин потеряли голову именно от этого героя, а не от десятков других красавцев турецких сериалов. Дальше, самое горячее. Мы поговорим про Ханде Эрчел и про ту химию, от которой когда-то гудел весь интернет. И заодно поймем, почему любая новая партнерша Керема с тех пор обречена попадать под сравнение. А в финале я задам вам, может быть, самый важный вопрос. Тот, который висит над всей его карьерой прямо сейчас. Керем Бюрсин – это заложник одной великой роли. Человек, который останется в памяти только как Серкан Болат. Или это актер, чье настоящее самое сильное кино еще впереди, и мы просто пока его не увидели? Я уже знаю, что думаю по этому поводу. И к концу нашего разговора, уверен, у вас тоже сложится свое мнение. А может, оно будет совсем не таким, как сейчас. Но чтобы понять его ловушку по-настоящему, нам нужно вернуться в самое начало. Туда, где никто и предположить не мог, что из этого мальчика однажды вырастет звезда, которую будет обсуждать половина мира. А начиналось все, представьте себе, совсем не в Турции. Когда мы видим актера на красной дорожке в дорогом костюме с этой уверенной улыбкой, под вспышками камер, нам кажется, что он таким и родился, что судьба будто заранее выписала ему звездный билет. С Керемом все было совсем не так. И вот первый факт, который многих удивляет. Керем Бюрсин действительно родился в Стамбуле 4 июня 1987 года. Но вот турецкого детства, какое мы себе обычно представляем, у него фактически не было. Потому что его семья постоянно переезжала и не из города в город, из страны в страну. По данным открытых источников, за детство и юность Керем успел пожить ни много ни мало в 7 разных странах. 7. Представьте себе мальчишку, который только-только привык к одному месту, завел друзей,
Выучил какие-то слова на местном языке, и тут снова чемоданы, снова самолет, снова все с нуля. Знаете, что это делает с человеком? Это или ломает его, или закаляет. Ребенок, который все время новенький, вынужден учиться быстро находить общий язык, читать людей, приспосабливаться, держать себя. И вот эта внутренняя гибкость, эта способность чувствовать обстановку, она потом очень пригодится ему в кадре. Только тогда об этом, конечно, никто не думал. В итоге семья осела в Америке, в небольшом городке Шугарленд, штат Техас. И вот тут, дорогие мои, начинается самое любопытное. Представьте, турецкий подросток в техасской школе. Чужая страна, чужая среда, английский – основной язык вокруг. И именно там, в этой школе далеко от Турции, в нем вдруг просыпается то, что определит всю его жизнь. Театр, да-да. Будущий Серкан Балат, по которому однажды будет сходить с ума полпланеты, впервые вышел на сцену не в Стамбуле, а в школьном театре где-то в Техасе. И, судя по открытым данным, делал это не просто для галочки. Его игру отмечали. Он получал признание. Его называли в числе лучших молодых актеров штата. Вы только вдумайтесь в эту картину. Парень, который еще толком не определился, кто он по национальности, где его дом, на каком языке он думает, выходит на сцену и вдруг понимает: вот оно. Вот где я чувствую себя на своем месте. Дальше учеба. В открытых источниках указано, что Керем окончил Эмерсон колледж. Причем специальность у него была вовсе не актерская, а маркетинговые коммуникации. То есть по бумагам его готовили скорее к миру рекламы и бизнеса, чем к большой сцене. Но сердце, как это часто бывает, тянуло совсем в другую сторону. И вот тут он принимает решение, на которое способен далеко не каждый. Он едет в Лос-Анджелес, в самое сердце мировой киноиндустрии. Туда, где таких красивых, талантливых, амбициозных молодых людей тысячи. Где на каждую роль выстраивается очередь, где тебя никто не ждет и никому ты не нужен, пока сам не докажешь обратное. И знаете, чем обернулась эта американская мечта на старте? Совсем не блеском. Одной из первых его заметных работ в кино стал фильм с весьма говорящим названием «Шарктопус». Да, вы не ослышались. Это была картина из тех самых малобюджетных лент про чудовищ, связанная с именем легендарного короля би-муви Роджера Кормана. Согласитесь, от будущего изысканного архитектора Серкана Балата это очень и очень далеко. И вот здесь важная деталь, которую я хочу, чтобы вы запомнили. Как писали впоследствии в прессе, в Голливуде Керем постоянно упирался в один и тот же вопрос. А кто он, собственно, такой? А турок? Американец? Кого ему вообще играть? Индустрия не очень понимала, в какую полочку его поставить. А там, если тебя не могут быстро определить, тебя часто просто не замечают. Представляете, каково это? Ты уехал за мечтой, ты пробуешь, ходишь по кастингам, снимаешься в чем придется, а тебе раз за разом дают понять, что ты как будто не вписываешься ни туда, ни сюда. Многие на этом месте сдались бы, сложили бы чемоданы и вернулись домой со словами: «Ну, не получилось, бывает». Керем не вернулся со словами «не получилось». Он сделал другое. Он развернулся туда, куда, по иронии судьбы, и должен был прийти с самого начала. В Турцию. На родину, которую он, по сути, толком и не знал, как взрослый человек. И вот там, в турецкой индустрии, все постепенно начало складываться. Сначала его заметили в сериале «В ожидании солнца». Потом было дело чести. А затем проект «Этот город последует за тобой», за роль в котором он, по открытым данным, даже получил награду на международном фестивале в Сеуле. То есть к моменту своей всемирной славы Керем уже не был зеленым новичком. Турецкий зритель его знал. Турецкий зритель его уже любил. Но вот это все, Техас, Лос-Анджелес, Шарктопус, вопросы про национальность, первые турецкие сериалы, было лишь разбегом. Долгим, непростым, местами обидным разбегом перед прыжком. Потому что настоящий взрыв был еще впереди и, как это часто бывает в больших историях, он пришел оттуда, откуда не ждали. Однажды Керему в руки попал сценарий. На первый взгляд, обычная романтическая история, каких в Турции снимают, прошли бы мимо. Но именно этот сценарий перевернул его жизнь и сделал из того самого парня, который где-то снимался, мужчину, чье имя через год будут писать в комментариях на десятках языков. Как же простая история о фальшивой помолвке превратилась в мировой феномен? Сейчас разберемся по порядку. Итак, лето 2020 года.
Турция, телеканал Fox. На экраны выходит сериал с оригинальным названием «Сенчал Капымы». То, что мы с вами знаем, как «Постучись в мою дверь». А в международном прокате его назвали «Love is in the air». Любовь витает в воздухе. И вот что важно понять с самого начала. На бумаге это была абсолютно классическая история. Из тех, что в Турции снимали сотни раз. Никакой революции в завязке, честно говоря, не было. Смотрите сами. Есть она, Эда Йылдыз. Молодая, живая, упрямая, эмоциональная. Девушка с мечтой, с характером и со своей болью. И есть он, Серкан Балат. Холодный, выверенный, успешный. В одном из официальных описаний его прямо называют корпоративной акулой. Человеком, который привык контролировать, командовать, держать все под расчетом. У него деньги, статус, своя архитектурная компания и лицо человека, который заранее уверен, что он прав. И вот этих двоих жизнь сталкивает лбами. По сюжету они вынуждены изображать помолвленную пару, каждый ради своих целей. Они друг друга, мягко говоря, на дух не переносят, но им приходится играть влюбленных. Узнаете схему? Конечно. Вынужденная близость, взаимное раздражение, гордость с обеих сторон и чувство, в котором поначалу никто из них не хочет признаваться. Турецкий зритель эту кнопку обожает. Ее нажимали много раз. Так почему же именно здесь, именно с этой парой случилось то, чего не случилось с десятками похожих историй? Вот тут, дорогие мои, и начинается настоящая магия. И сейчас я объясню вам, в чем был секрет. Дело в том, что зрительницы увидели на экране не просто богатого красавца и бедную девушку с характером. Они увидели столкновение двух миров. Один мир – холодный, дорогой, расчетливый, где все по графику и под контролем. Второй – теплый, живой, настоящий, где человек может сорваться, вспылить, наговорить лишнего, но зато в нем бьется живое сердце. И вот на этом контрасте все и вспыхнуло. Но самое главное сделал именно Керем. И вот здесь я хочу, чтобы вы оценили его актерскую точность, понимаете? Играть холодного богача – это ловушка. Очень легко скатиться в карикатуру. Сделать просто надменного типа, которому зритель должен хлопать только за красивое лицо и дорогой пиджак. Таких героев забывают через неделю после финала. Керем пошел другим путем. Он сыграл Серкана жестким, закрытым, иногда по-настоящему невыносимым. Смотришь на него и думаешь, ну что ты такой каменный? Ну нельзя же так с живым человеком. Но, и вот в этом весь фокус, сквозь эту броню он все время давал проступать чему-то живому. Уязвимости, растерянности, боли, о которой герой сам боит, чем кажется. Сделаешь героя слишком холодным, зритель не поверит в любовь. Сделаешь слишком мягким, пропадет весь конфликт, весь интерес. Нужно идти по тонкому канату, держать баланс. И Керем этот баланс поймал. Вот почему Серкан Балат стал тем мужчиной, которого зрительницы захотели разгадать. Не исправить, не сломать, не перевоспитать, а именно разгадать. Понять, что прячется за этой ледяной стеной. И когда стена начинала потихоньку трескаться, каждая такая трещина превращалась для зрителя в целое событие. Он не признавался в чувствах сразу, не таял за 3 серии. Не превращался в идеального принца. Наоборот, сопротивлялся, ревновал, ошибался, молчал, когда хотелось говорить. И зритель сидел и ждал. Ну когда же, когда эта стена наконец рухнет? Вот за этим ожиданием включали следующую серию. И еще одну. И еще. А теперь про масштаб. Потому что то, что началось как турецкий сериал, очень быстро вышло далеко за границы Турции. «Постучись в мою дверь» подхватили зрители по всему миру. История перешагнула языки, страны, культуры. Серкани и Эда заговорили там, где раньше турецкие сериалы смотрел довольно узкий круг поклонников. Женщины разных стран обсуждали каждую сцену, делали нарезки любимых моментов, спорили в комментариях, ждали новые серии так, будто это была часть их собственной жизни. А когда сериал подошел к финалу, в сети поднялась настоящая буря. И тут я хочу быть с вами честным и аккуратным, как мы и договаривались. По сообщениям медиа и фан-сообществ, финал вызвал колоссальный всплеск в соцсетях. Говорили о миллионах сообщений, о цифрах, которые сравнивали с громкими мировыми премьерами. Я не буду выдавать это за официальный рекорд, занесенный в книги. Но даже если отбросить точные цифры, сам факт остается фактом. Вокруг финала гудел весь интернет, и это о чем-то договорит. Так Керем Бюрсин и попал в очень редкую актерскую ситуацию. Он сыграл героя,
который стал сильнее самого сериала. Можно забыть отдельные повороты сюжета, но Серкан Балат, его взгляд, его костюм, его напряженное молчание остался в памяти миллионов как часть большой сериальной легенды. Казалось бы, вот она, абсолютная победа, но именно здесь притаилась та самая ловушка, о которой мы говорили в самом начале. Потому что был еще один человек, без которого вся эта магия попросту не случилась бы. Один Керем, каким бы талантливым он ни был, не зажег бы экран в одиночку. Рядом с ним была она. И вот про эту пару, про эту химию, от которой гудел весь интернет, а заодно про то, что было между ними на самом деле, мы сейчас и поговорим. Потому что вот тут начинается самое горячее. Теперь поговорим о том, без чего вся эта история просто не сложилась бы, о второй половине легенды. Потому что, как бы хорош ни был Керем в роли Серкана, в одиночку он бы экран не зажег. Романтическая история – это всегда дуэт, это всегда двое. И рядом с ним была она, Ханде Эрчел, сыгравшая Эду Йылдыз. И вот тут я хочу, чтобы вы поняли одну важную вещь про актерское ремесло. Есть такое понятие химия, и это, пожалуй, самая загадочная штука во всем кино, потому что ее невозможно прописать в сценарии, невозможно отрепетировать по схеме, невозможно приказать двум актерам: а ну-ка, изобразите, что между вами искрит. Можно собрать двух самых красивых людей на планете, поставить их в кадр, и не будет ничего, пустота. Красивая, но мертвая картинка. А бывает наоборот. Двое смотрят друг на друга, и экран будто оживает. Зритель кожей чувствует это напряжение, эту искру, это что-то, что висит в воздухе между ними. И вот этого нельзя подделать. Оно либо есть, либо его нет. У Керема и Ханди оно было, и еще какое. Зрительницы по всему миру это почувствовали мгновенно. Каждый их взгляд, каждая пауза, каждое случайное прикосновение в кадре разбирались буквально по секундам. Люди пересматривали одни и те же сцены десятки раз, делали нарезки, замедляли моменты. Спорили, ну вот здесь же, здесь между ними точно что-то настоящее. Это невозможно сыграть так убедительно. И вот тут начинается то, что превратило обычный сериал в настоящее всемирное явление. Вокруг этой пары выросла целая вселенная. Огромное фан-сообщество в десятках стран. Люди объединялись, обсуждали каждую серию, ждали новых сцен вместе, переживали ссоры и примирения героев как свои собственные. Для многих зрительниц Серкан и Эда стали не просто персонажами на экране, они стали родными людьми, за которых хотелось болеть. А раз пара так понравилась на экране, зрители, конечно же, начали гадать, а что там в жизни, есть ли между ними что-то настоящее за кадром. И вот здесь, дорогие мои, я хочу остановиться и сказать честно, вокруг Керема и Ханди ходило море слухов, догадок, домыслов. Так всегда бывает, когда пара так сильно нравится публике, людям очень хочется, чтобы сказка с экрана оказалась правдой и в жизни. Это понятное человеческое желание. Но я не из тех, кто будет здесь, на этом канале, рыться в чужой личной жизни, выдавать сплетни за факты и лезть туда, куда нас не звали. Это не наш с вами стиль. Личное, оно на то и личное, что принадлежит только самим людям. И единственное, что мы можем сказать с уверенностью и с уважением, на экране между ними действительно горела та самая искра, ради которой зритель включал каждую серию. Все остальное дело их двоих, не наш. А вот что нам с вами по-настоящему важно понять, так это последствия. Потому что у такой оглушительной экранной любви есть одна очень коварная сторона. Смотрите, что происходит дальше. Когда зритель один раз так сильно влюбляется в пару, в его памяти эта пара становится эталоном, образцом, той самой планкой, выше которой, кажется, уже ничего быть не может. И с этого момента любая новая работа актера невольно начинает сравниваться с тем первым самым ярким чувством. И вот представьте теперь положение Керема. Сериал закончился. Жизнь, естественно, идет дальше. Впереди новые проекты, новые роли, новые партнерши по площадке. И в каждом новом проекте над ним незримо висит тень того дуэта. Зрительницы, сами того порой не осознавая, смотрят новую историю и где-то внутри сравнивают. А также искрит, как тогда. А также замирает сердце, как с Эдой. А эта новая героиня она дотягивает до той первой. И вот это, я вам скажу, страшно несправедливая ловушка. Потому что новая партнерша ни в чем не виновата. Новая история может быть прекрасной. Но она с самого старта вынуждена соревноваться не с реальным сериалом, а с воспоминанием.
с идеализированным образом в памяти зрителя. А с воспоминанием, дорогие мои, соревноваться невозможно. Память всегда подкрашивает прошлое в самые яркие краски. Вот так и получилось, что огромная удача Керема, эта незабываемая экранная пара, обернулась для него еще одной частью той самой клетки. Чем сильнее зрители полюбили его именно с Ханди, тем труднее ему было потом убедить их, что и без нее в другой истории он тоже способен зажечь экран. И вот мы подходим к самому сердцу всей этой истории. К тому вопросу, который я обещал вам в самом начале. Что это вообще такое, когда одна роль, один дуэт, один образ становится для актера не только вершиной, но и капканом? Почему именно с лучшими, самыми талантливыми это случается чаще всего? И самое главное, есть ли отсюда выход? Сейчас разберем этот механизм до конца. И поверьте, тут все устроено куда тоньше, чем привыкли думать в комментариях. Ну что ж, мы подошли к самому сердцу всей этой истории, к тому, ради чего по сути и затевался наш сегодняшний разговор. Давайте разберемся честно. Что же это за странная штука такая, когда одна единственная роль делает актера знаменитым на весь мир и тут же становится его клеткой? И сразу скажу вещь, которая может вас удивить. Эта ловушка приходит не к слабым актерам. Она приходит именно к сильным. К тем, кто сыграл слишком хорошо. Звучит как парадокс, правда? Но сейчас объясню, и вы все поймете. Представьте себе посредственного актера. Сыграл он роль кое-как, забыли его через неделю, и никакой ловушки нет, ни во что попадать. А теперь представьте актера, который сыграл так, что зритель поверил. Поверил по-настоящему, всем сердцем. Вот тут-то капкан и захлопывается, потому что происходит удивительная вещь. В голове у зрителя актер и его герой потихоньку срастаются, сливаются в одно целое. Человек уже не отделяет одного от другого. Он смотрит на актера, а видит того самого персонажа, слышит его имя, а вспоминает того самого героя. И вот после «Постучись в мою дверь» с Керемом случилось ровно это. Для огромного числа людей он перестал быть актером Керемом Бюрсином, который сыграл роль. Он стал Серканом Балатом. Понимаете разницу? Не сыграл, а стал. Герой будто проглотил актера целиком. А теперь самое коварное. Зритель, полюбив героя, начинает хотеть от актера невозможного. Он хочет, чтобы тот снова и снова был тем же самым человеком. Чтобы в каждой новой роли смотрел тем же взглядом, молчал так же многозначительно, заставлял сердце замирать точно так же, как тогда. Но ведь актер – живой человек, и профессия его в том, чтобы быть разным. Сегодня холодный архитектор, завтра сломленный, израненный мужчина, послезавтра кто-то совсем третий. В этом вся суть мастерства – перевоплощаться, меняться, удивлять. И вот здесь интересы зрителя и актера сталкиваются лбами. Зритель говорит: «Дай мне еще раз того, кого я полюбил». А актер отвечает: «Но я хочу показать тебе, что я умею гораздо больше». И каждый раз, когда Керем берется за новую роль, особенно за роль другую, не похожую, более темную и взрослую, он рискует. Потому что часть зрителей подсознательно ждет не нового героя, они ждут возвращения Серкана. И если на экране не Серкан, у некоторых внутри вспыхивает разочарование: «Ой, не то, раньше было лучше». Хотя, вдумайтесь, это и есть рост. Это и есть настоящая актерская смелость – не цепляться за один успешный образ, а идти дальше, рисковать, искать. Вот в чем вся трагическая ирония. То, что должно вызывать уважение, желание меняться, у части публики вызывает сопротивление, потому что люди привязались к одному единственному лицу. И знаете, что я вам скажу? В истории кино таких примеров десятки. Сколько было прекрасных актеров, которых публика намертво приклеила к одной роли. Сыграл человек гениально, и все, до конца жизни его узнают только по этому персонажу. Что бы он потом ни делал, как бы блестяще ни играл, в памяти он остается тем самым из того самого фильма. Это, если хотите, обратная сторона большого таланта. Цена за слишком убедительную игру. И вот тут я хочу сказать то, что для меня по-настоящему важно. Я категорически не согласен с теми, кто торопится списать таких актеров со счетов. Знаете эти комментарии? Все, исписался, после той роли пустота уже не тот. Это, простите, и легко, и несправедливо. Почему несправедливо? Да потому что человек угодил в ловушку не из-за своей слабости, а из-за своей силы. Его наказывают по сути за то, что он однажды сыграл слишком хорошо.
Согласитесь, странная логика ругать актера за то, что он когда-то подарил вам незабываемые эмоции. И еще одно. Когда мы намертво приклеиваем человека к одному образу, мы ведь обкрадываем в первую очередь самих себя. Мы отказываемся замечать, как он растет. Закрываем глаза на его новые, может быть, куда более глубокие работы, только потому, что они не похожи на то, что было. А ведь именно там, в этих новых, непривычных ролях, актер зачастую раскрывается по-настоящему, по-взрослому. Так что же делать самому Керему, оказавшемуся в этом капкане, если вообще выход из ловушки великой роли? А вот тут начинается самое интересное. Потому что Керем, в отличие от многих, не стал просто сидеть и ждать, пока публика сама отпустит Серкана. Он начал действовать. Причем очень умно. Он сделал ход, до которого додумываются далеко не все актеры в его положении. Он решил не просто играть чужие истории по чужим сценариям, он решил сам взять перо в руки. И первым серьезным шагом на этом новом, взрослом пути стал фильм с очень красивым названием «Голубая пещера». Проект, в котором Керем впервые предстал перед нами совсем в другом качестве, не только как лицо на афише. Вот об этом смелом шаге мы сейчас и поговорим. Итак, Керем оказался в положении, знакомым многим большим актерам. За спиной оглушительный успех. И этот же успех, как тень, тянется за ним и не отпускает. Что делает в такой ситуации человек слабый? Он плывет по течению, соглашается играть все то же самое, эксплуатировать все тот же образ, пока публика окончательно не устанет. Доить одну корову, пока она доится. А что делает человек сильный, человек думающий? Он начинает менять сами правила игры. И вот тут Керем сделал шаг, который, на мой взгляд, говорит о нем как о зрелом, серьезном человеке гораздо больше, чем любая красивая роль. Он решил перестать быть только исполнителем, только лицом, которое приходит на площадку, отыгрывает чужой текст и уходит домой. Он захотел влиять на саму историю, на то, что и как рассказывается с экрана. Так в его жизни появился проект «Голубая пещера». И это была уже не просто очередная роль в чьем-то сериале. Это была попытка выйти на совершенно другой уровень, туда, где актер становится соавтором того, что зритель видит на экране. Давайте на секунду остановимся и оценим, насколько это смелый шаг. Понимаете, играть по чужому сценарию – это при всей сложности во многом безопасно. Тебе дали текст, дали роль, дали режиссера. Ты делаешь свою работу. Получилось хорошо. Молодец. Получилось плохо. Сценарий был слабый. Претензии не только к тебе. А вот когда ты сам встаешь у руля истории, ты берешь на себя совсем другую ответственность. Тут уже не спрячешься за чужую спину. Если не получится, спрашивать будут именно с тебя. Ты ставишь на кон не только свое актерское имя, но и репутацию человека, который замахнулся на большее. И вот Керем на это пошел. Сознательно вышел из зоны комфорта. Почему это так важно для всей нашей истории? Да потому что это прямая, осознанная попытка вырваться из той самой ловушки, о которой мы с вами столько говорили. Это его личный ответ всем, кто навсегда хотел запереть его в образе Серкана Балата. Своим поступком он словно говорит: «Я не картинка, я не одна единственная роль, я творец, и я сам решаю, какие истории рассказывать». И знаете, что меня в этом по-настоящему трогает? Это ведь поступок не мальчика, а зрелого мужчины. Молодость часто хочет просто славы, аплодисментов, вспышек, обожания. А вот настоящая зрелость хочет смысла. Хочет оставить после себя что-то свое. Не просто красиво отыграть чужой текст, а вложить в дело собственную душу, собственное видение. Вот и получается удивительная картина. Тот самый парень, который когда-то мотался по 7 странам, который был новеньким в каждой школе, которого в Голливуде не знали, в какую полочку поставить. Этот человек теперь сам своими руками строит свою творческую судьбу, не ждет у моря погоды, не надеется, что кто-то придет и предложит идеальную роль, а берет и делает. И вот это, дорогие мои, и есть настоящий выход из клетки. Не криком, не обидой, не спорами с публикой в комментариях, а делом, спокойным, упрямым, ежедневным трудом. Но тут возникает закономерный вопрос. А что же дальше? Куда ведет эта дорога? И сможет ли он в итоге доказать главное, что он гораздо больше, чем одна, пусть и великая, роль? Сейчас попробуем заглянуть в будущее. И вот мы подходим, пожалуй, к самому главному вопросу всей нашей сегодняшней истории.
Что же будет с Керемом дальше, давайте смотреть трезво. У него за плечами то, о чем большинство актеров на планете могут только мечтать – мировая слава. Роль, которую помнят миллионы. Образ, ставший легендой. Казалось бы, живи и радуйся. Но мы с вами уже знаем, у этой медали есть и обратная сторона. И вот сейчас, в эти самые годы, решается по сути главный вопрос всей его карьеры. Кем он останется в памяти людей? Останется ли он навсегда только Серканом Балатом, красивым мужчиной из одного хита, которого будут любить, но как бы застрявшим в одной точке? Или все-таки сумеет доказать, что он большой разносторонний артист, способный на десятки разных глубоких взрослых работ? И вот что я думаю по этому поводу. Скажу честно и от души, я верю в зрелость этого человека. И вот почему. Посмотрите на весь его путь, мы ведь сегодня прошли его вместе, от начала до конца. Мальчик без постоянного дома, мотавшийся по 7 странам. Подросток, нашедший себя на школьной сцене. Молодой человек, рискнувший поехать в Лос-Анджелес и бившийся там о стену равнодушия. Актер, которого не понимали, не знали, куда пристроить. Человек, который не сдался, вернулся, пробился и взлетел на самую вершину. А потом, оказавшись в ловушке собственной славы, не запаниковал, а спокойно начал строить себя дальше, уже как творец, как соавтор своих историй. Скажите мне, разве человек с таким характером способен просто остановиться, просто сесть и почивать на лаврах одной роли? Я уверен, нет. Не тот это склад, не та закалка. И вот к чему я хочу подвести вас, мои дорогие зрители. К очень простой и очень важной мысли. Давайте не будем теми, кто запирает живых людей в одной единственной роли. Давайте не будем теми, кто говорит «он уже не тот» или «лучшее позади». Давайте будем мудрее. Давайте дадим талантливому человеку право меняться, расти, ошибаться и удивлять нас снова. Потому что если вдуматься, это ведь история не только про актера. Это история про каждого из нас. Сколько раз в жизни нас самих пытались запереть в одной роли. Ты у нас вот такой и точка. В твоем возрасте уже поздно меняться. Сиди и не высовывайся. Знакомо, правда? А ведь человек в любом возрасте, заметьте, в любом имеет право на новую главу. На то, чтобы удивить и других, и самого себя. Если уж знаменитый актер на вершине славы находит в себе смелость не застывать на месте, а идти дальше, то, может, и нам с вами стоит почаще себе об этом напоминать. Вот за это я и люблю по-настоящему следить за судьбами таких людей. Не за красивыми лицами, а за характером, за умением подниматься, меняться и оставаться собой. Так что я искренне желаю Керему Бюрсину одного. Пусть впереди у него будет еще много новых, неожиданных, ярких ролей. Пусть он удивляет нас. И пусть однажды скажут: помните, был такой Серкан Балат? Так вот, это была лишь одна из множества его прекрасных работ. А на этом, дорогие мои, наша сегодняшняя история подходит к концу. Если вам было интересно, а я очень на это надеюсь, обязательно поставьте лайк. Это лучшая благодарность нашему каналу. Напишите в комментариях, а вы согласны со мной? Стоит ли давать людям право меняться? Или первая большая роль и правда остается с человеком навсегда? Мне очень интересно ваше мнение. И, конечно, подписывайтесь, если еще не с нами. Впереди у нас с вами еще много таких теплых и неравнодушных историй о людях, чьи судьбы достойны того, чтобы о них рассказать. Берегите себя и до новых встреч!